Я уже на посту возле амбулатории. Хочу быть первая. Интересно, выпишут меня сегодня или нет. Там осень такая красивая. У нас сегодня 15 октября. И дождик прошел с вечера. Прям дышать легче стало. Что с моим больничным? Выписали меня. Подержали меня 10 дней на больничном. И через 10 дней доктор мне сказала, что больше 10 дней она меня не может держать, потому что нет температуры. Нужна температура, чтобы на больничном быть. А я как кашляла, так и кашляю. Доктор слышит хрипы, но рентген не показывает пневмонию. А я слышала, что при коронавирусе пневмонию показывает КТ. А рентген часто ее не показывает. Ну вот так вот. В общем, выписали меня в субботу. Сказали, в воскресенье можешь идти на работу. Спасибо, начальник. Поставила меня во вторник на работу. В дневную смену. И один человек в смене. У нас все поболели. Все поболели. Там 5 человек таскаются туда-сюда по сменам. И вот я одна буду во вторник и на разделке, и за 3 весами, и на телефоне. Ну, в общем, везде, где только можно. Ну, сказала Неля Николаевна, работай по возможности. Такие вот у нас дела в городе. Я вот так вот кашляю целый день. Целый день. Ночью, правда, не кашляю почему-то. А днем кашляю. Вот. Но зато утром, когда встаю, и начинается. Вот, знаете, монстр проснулся. Это называется. Монстр проснулся. Я тут губы накрасила, потому что я страшнее атомной войны. Если бы вот так вот просто, то это вообще страшнее атомной войны. Какая-то я бледная, страшная, чахлая. В общем, негоже. Ну, выписали. На коронавирус меня никто не проверял. Да конфетку, что ли, в рот положить? Не надо, а то еще подавлюсь. В общем, во вторник на работу, сегодня воскресенье. Кажется, послезавтра на работу, да. Не знаю, как я туда пойду работать, и что я там буду делать. И там у нас бывает и угарный газ, и пылячка бывает такая мелкая. Как я там буду дышать, не знаю. Ну, буду, наверное, маску водой мочить и работать. Вышиваю по чуть-чуть, понемножку вышиваю, кушать готовлю. Машинку стиральную закладываю иногда. Ну, так ползаю по квартире. Лежать-то, говорят, с кашлем нельзя, а то застой происходит. Но я и не лежу, хожу. Вот. Ну, как можно выписать вот такого кашляющего человека? А? У меня это просто не укладывается в голове. Как можно человека, который кашляет, считай, каждую минуту, выписать на работу? Я не знаю. Это вообще какой-то маразм. В общем, нет слов от этой всей трагедии нашего общества. Нет слов. И я таки не знаю, чем я больна. Вы скажете, так пойдешь сдай тест сама. А что толку, если я буду знать, что у меня корона? Вот скажите, какой толк от этого будет? Никакого. Никакого толка от этого не будет.
Больничный мне продлят. Да я сомневаюсь. Температуры что у меня нету. И я 10 дней уже полечилась, антибиотики попила. А она слышит, что я хриплю. Говорит, пейте следующий антибиотик. Я один попила антибиотик, Цефма называется. А там у меня еще какой-то на 3 миллиона единиц. Она говорит, пейте следующий. А я на него посмотрела, антибиотик этот. Одну таблетку съела, я же глотать таблетки не могу, я же их жую. А она горькучая. В общем, я ее проглотила кое-как. Я ее туда, она обратно. Я ее туда, она обратно. И все, я не стала пить второй антибиотик. Я не в состоянии их пить. У меня такое чувство, что я уже сама стала антибиотиком ходячим. У меня такое чувство, что эти антибиотики из меня просто испаряются уже. Вот. В общем, надоело мне болеть. Надоело, устала. Устала болеть, но и на работу не в состоянии идти работать толком. Какой из меня там работник будет, я не знаю. Что я там наработаю, лишь бы присутствовала. Не знаю. В общем, такие вот дела. Такие вот дела. Как-то грустно. Не знаю, то ли на почве этой болезни мне грустно, какая-то я невеселенькая. Но вообще болеть это, конечно, сплошной анекдот. Сплошной анекдот. Начальник моя тоже заболела. 8-й день температура. 8 дней, как она сказала. И мама у нее старенькая заболела, говорит, она дрожит вся. Слабая, ей уже больше 80 лет. Говорит, она трусится, ходит. У нее самой руки дрожат. Слабость такая. Бывает такое, знаете, вот. Ну, в общем, я не знаю, как это описать. Мне не подлежит описанию. В общем, много можно рассказывать, но что толку? С конфеткой вроде лучше стало. Дюшеску смокчу. Кстати, в носу тоже какое-то состояние, как будто бы я только что заболела. А сегодня уже 12-й день, как я болею. А я все в одной паре. Что за болезнь такая? Не, ну это корона. Я больше чем уверена, что это корона. Так я ж никуда не ходила, кроме работы, понимаете? Но эта пошлость у нас началась на работе. А на работе ты ж не будешь в маске работать. Нет, конечно же. И что ж там у нас 20 человек? Там какие 20? 15 человек. В нашей лаборатории 15 человек всего лишь. И я никуда не ходила. И вот результат. Сейчас я вам покажу, что я вышиваю. Я вышиваю Хэллоуин. Ну, все как в жизни, полный Хэллоуин. Вот эту птичку я вышивала. Вышивала я ее как раз во время своего больничного. В общем, такая вот у меня птица получилась, и я ее люблю. Нежно. Надпись здесь вот такая, больше никогда. Ну, это уже сами решайте, что больше никогда. Больше никогда не буду кашлять, как я говорила. Пока что у меня такая насущная проблема. Больше никогда не буду кашлять. Вот я смотрю на эту птичку и говорю такие слова. Ну, по-моему, хорошая птичка получилась. На вот этом вот зеленом фисташковом поле. Вышила очень быстренько. Здесь около 1200 крестиков. И я вышила ее дней за 5, наверное. Для меня это очень быстро. Сейчас буду готовить утку. Здесь у меня специи для плова. Карри нежный из АТБ. Ой, дымит. Сейчас это все у меня должно растаять. И туда закину утку жариться. Сейчас помешаю ложкой. А что оно так горит, а? Что-то оно у меня тут горит, а?
Утка жирная сейчас пустит жир. В общем, я как простая таиландка. Ой, тут что-то у меня большой кусок попался, ну ладно. Ладно. А утка у меня мариновалась в соевом соусе. Мужа украла имбиря, он очень имбирь любит с чаем. В общем, тоже сюда закидываю, пусть сушится. Вот нарезала чесночка и тоже сюда. Нарезала яблок. Яблок режьте сколько не жалко. Ну, мне пару яблок было не жалко. И наливаю сюда соевого соуса. Все. И тушу. И тушу до самой готовности. Если жидкость испарится, добавлю воды. Сейчас еще картошечку пюре сварю и балдеж. Все, утка готова. Получилось очень вкусно. Я уже попробовала. Пюре не стала готовить. Стала готовить обычную натуральную картошечку жареную. Вот такой ужин получается. Картошка, утка с этим соевым соусом, с яблоками и свежий огурчик. По-моему, чудесный ужин. Ой, ну утка такие ароматы источает. Приготовила вот такую творожно-рисовую запеканку. Я обожаю эту запеканку. Она такая вкусная и всегда у меня получается. Вот всегда. Ее главное не передержать. Вот она еще должна так, видите, должна вот так вот трястись. Обожаю эту запеканку. С молочком, с чайком, с чем угодно. Такая высокенькая получается. И всего лишь стакан риса и полкило творога. Я сейчас остаграмилась. Выпила несколько капель прополиса со сливками. Нашла сливки столетней давности, а они как новые. Простоквашино. Что ли, с консервантами. В общем, накапала в чайную ложку этого прополиса. Залила это все сливками и бахнула. Я уже не знаю, что мне пить. Сейчас еще ингаляцию какую-нибудь совершу. Знаете, чем я сейчас занимаюсь? Я подушечку надуваю. Плавательную. Муж принес, помыл от моря. Лет не знаю сколько назад я была на море. В общем, он ее помыл. На озере я была соленом с этой подушечкой. В общем, я все еще кашляю. Муж сказал, надо надувать подушечку. Легкие разрабатывать. Ну вот я сижу и надуваю. Кстати, у нас сегодня день голосования. И я не пошла никуда, ни на какое голосование. То если я там начну кашлять каждую секунду, то меня там под белые руки выведут. Но мне кажется, даже если бы я и не кашляла, я бы не пошла ни на какое голосование. Набрыдло. Набрыдло. Все, никому веры нету и не будет. Сейчас повышиваю, пойду на работу. В общем, такая жизнь. Пью кефир, флору восстанавливаю после антибиотиков. Никак флору не восстановлю. Угу.
Переписываюсь с Наташей из Блинтайма. Ну, она мне там о своем, а я ей о своем. Говорю, я подушечку надуваю. А она говорит, говорю, легкие разрабатываю. А она, ты видео уже сняла, как ты подушечку надуваешь? Я, да, сняла. Это ж такое событие. Все, сейчас повышиваю немножко. Ой, гляньте, что я тут вышиваю. Это будет котик. Котик. Такой будет котик у меня. Ну, пока еще ничего не понятно, конечно. Но котик будет. Котик. Как вам? Хэллоуинские мотивы. По-моему, неплохо, неплохо получается. Вот видите, тут даже у меня нитки даже блестят, переливаются. Класс, класс.